Добрый день, коллеги пчеловоды. Уезжал с пасеки 27 июля. Приехал 29 или 30 июля. Вот. Что случилось? Пчела летала активно. Сейчас посмотрим, где пчела. Так. 50 семей. Карники. Матки куплены в Адыгее. По 750 рублей. Вот, посмотрите, какой лед прекрасный у пчелы. Вон она, видите, вытаскивает до сих пор. Вытаскивает, убила, упала, улететь не смогла. А вот она почему не летает, вот она. Вот почему пчела не летает. Вот ведро пчелы лежит. Вон она бьется в истерике. Посмотрите. Когда пчела и так дорожка из пчелы метров 16. Вот шершени атакуют, потому что улья пустые, без пчелы. Вот она вышла и падает. Выходит и падает. Вот они, пчелки, здесь. Вот они здесь лежат. Можно все внимательно посмотреть и разглядеть. Вот лед пчелы активный, видите какой? Активный лед пчелы из 50 семей. Время 8:30 утра, когда она уже вся на работе. Вот 3 живых пчелки почему-то. Вот пустенько совсем тоже. И вот шикарнейший лед. Вот лед. А вот и пчела вся. Вот она, родная. В поле, я думаю, еще больше. В поле, я думаю, еще больше. Вот опять лед. Опять лед. А вот что-то тут пытаются. Ну там одна желтенькая сейчас с рапса зашла. Пчелочка. Уже прошло 4 дня. Пчела вся дохнет и дохнет. В ульях все пусто и пусто становится. Вот она, родная, опять на земле лежит. Вся. Вот на литках. Но это ерунда, конечно. Сейчас вам покажу что-то еще уникальное. Вот они. Стоят мои родные. Вот они. С активным летом. И с активным мором. Вот они, все мрут и мрут. Спасибо из Камышина, который без предупреждения сразу же потравил рапс неизвестно каким материалом. Вот она, пчелочка, ведро примерно у каждого улика. У каждого улика ведро. При этом сказал, приезжайте смело, травить больше не буду. Но при этом мне сказал, что нужно звонить каждый день, мало ли что бывает. Вот она, вся пчела на земле. Вот она. Вот он лед. Вот он лед. Вот активный почему-то один улик. Видно, на рапс не пошел. А может быть, чуть более непонятно почему. Не буду вопросами задаваться даже. Вот еще лед активный. Сейчас вам покажу, что на телеге творится. Попробовал проветрить улья. Поснимал крышки. Навел страшный бардак. Тут с утра маленько позакрывал, попробовал. Скажу честно, проветривать начинал. Пчеле вроде бы полегче. Когда приехал, одыбываться начала, решил закрыть. Решил закрыть. Когда закрыл, а вон пчел, смотрите, сколько пчелы много, а? Вообще, вся в пчеле, все в меде. Вообще, все в пчеле. Где, не знаю, пчела, правда, на земле видели. Там у нас качковатое село за этим лесом. А вот на телеге что творится. Вот проветривание организовал.
Поснимал, подергал крышкой. А вот подморчик подмел на телеге лежал. Вот он. Небольшое такое количество. Ведерка 2 примерно. Вот такой порядок. А вон там рапс у нас за 2 километра. Вон там. 2 километра. Постарался. Без звонка, без предупреждения. Вот сколько пчелы ульи. Посмотрите. Сколько пчелы. Видите, как активно. Это август месяц. Уже качать пора. Третий корпус. 6-7 раз травил за лето. 7 раз. Чем неизвестно. Вот она вся лежит в кормушке. Поставил кормушку, думал отпоить. Поставил, вон она бьется в эту конвульсиях пчела. Вон, пожалуйста, посмотрите. Вся в конвульсии. Вот она бегает сумасшедшая. Вот так вот. 300 тысяч вложений. Может больше. На остатки ничего. Благодаря одному необдуманному действию нашему фермеру, которому сложно позвонить. Уже прибрели совсем. Да, всех он знать не может. Но обзванивать-то надо. И хотя бы предупреждать, чтобы звонили каждый день. Что ли в голове, мы-то не знаем. Мы теперь знаем, что мы остались без пчелы. Вот так вот, пока одни эмоции. И причем я знаю, что с людьми разговаривал, которых потравили. Пчела вся сдохнет до последней пчелы. Ничего не останется. И что теперь их угощать медом этим отравленным? Наверное, придется им скармливать. Пускай покушают. Всего доброго, уважаемые коллеги.